Trust we траст trust траст was, trust Теперь благодать с вами все шесть, все шесть рогаты, Как вы, как вы видите мои дорогие любопытные друзья, а эти котенки изображена такая гнили. <св> да, и символизирует такой э, такую о, очень сильную мощь, потому что, как вы видите, открывается новая рубрика, новый этап жизни. Это, это как фундамент, который строится. Уже не Ну я так могу бесконечно говорить, ну что же, перейдем к теме видео. Итак, я буду рассказывать в каждом выпуске по две притчи. Итак, мы начинаем! Как-то раз, как-то раз, Шрайсик захлестывался овечной шкуркой от патиссонов, когда они отвечали на писание песней на YouTube. Ну и к чему я веду, мои друзья? Когда Шрайсик захлестывался, то он заставил всех плакать и захлестываться. Социальная реклама. Внимание, социальная реклама. Не убивайте африканских лягушек. Итак, это была наша первая, первая, первая история. Итак, история номер two. Одного раза Раз уехал в Шри-Ланку. А там набегает мальчик и говорит, дядюшка, дядюшка, дайте -дай -дай денег и на морде. Это притча учит нас смотреть на людей и знать, кто старый, а кто владелец. Эти были такие две истории, небольшие такие карапузики. Итак, это был такой наш выпуск. До свидания, дамы и дорогие, любые друзья. До свидания, да.